Всем привет, с вами Лайм, и сегодня мы идем к щенятам. Вот моя собачка Молли. Вот, и где? Вот и хорошая. И мы слышим, как... Не страшно. Не страшно туда идти. Блин, а что делать? Мы просто слышали, как щенята кричали ее. Сейчас мы, может быть, пойдем к ним. Я боюсь. Мне страшно. Молли, может, ты их позовешь? Мы, короче, слышим, как они пищали. И когда мы пошли к ним в домик, Молли там кого-то видит. Мне страшно, идем. Снег. Фу, где? Тут болото. Фу, тут так воняет. Молли, ты их нашла? Не нюхает что-то. Знаете, может, я пойду? Может, я пойду? Молли, ты их не нашла, да? Там человек стоит. Не страшно. Так, идем. Молли лает. Молли, не лай на них. Он ничего плохого тебе не сделал. Чего ты лаешь на него? А? Чего ты лаешь? Вон Светка, кошка, блин. Сейчас покажу ее. Вот она. Кошка. Вот. Она такая черно-белая, сливается. Это человек на меня, смотри, как на тупую. Типа такая. Что это за девочка? Почему она разговаривает сама с собой? Короче, мы не нашли щенят. Ну ладно, потом поищем. Пока что на этом все. Всем спасибо большое. С вами была Лайм.